Я приветствую вас, дорогие друзья, уважаемые гости и подписчики моего канала. Всем большое спасибо, что следите за новыми выпусками. Александр Лазарев на связи прямо сейчас. Александр, приветствую вас. Здравствуйте. Друзья, всем большое спасибо, что подписываетесь. Подписывайтесь на Александра и на YouTube, и на Telegram. Ставьте лайк этому видео. Будем разбираться. Знаете в чем? Как Трамп peace deal, а не мешки ворочал. Ночка была очень и очень яркая. Значит, Трамп вводит санкции. Сначала Бессент анонсирует, а потом Трамп вводит. Значит, о чем речь? До конца не совсем понятна вторичность этих санкций, но Лукойл, Роснефть, собственно, попадают под эти санкции. Говорит сам Трамп, это, наверное, ненадолго. В общем, ну, как все поняли, до момента, пока война прекратится по линии боевого соприкосновения. Прекратится ли и насколько серьезен вот этот шаг Трампа, ведь теперь уже ни у кого нет сомнений, что это уже не война Байдена, а конкретно Трампа, это санкции президента США. Очень интересная ночь была. Мне подписчики уже скидывали картинки, там, где как меняется настроение у Трампа. То он дружит с Путиным, то он поддерживает Украину, то он не дружит с Украиной, опять дружит с Путиным, то Путин хороший парень, то Путин зло, с которым необходимо бороться. И, в общем, 7 пятниц на неделю – это уже какая серия по счету, можно сосчитать. Хотя я бы уже сбился со счета. Ну, это очень красивая картинка для американских союзников, сателлитов, да и, собственно говоря, для всего мира. Мы вот все наблюдаем, и выглядит оно... Ну, вот мне, честно говоря, напоминает старый советский фильм, если не ошибаюсь, 1981 года, о бедном гусаре «Замолвите слово». И там, когда в картишке играл надзиратель вместе с подсудимым, да, они играли в карты, а тот должен был создавать видимость порки, а подсудимый кричать. Ну и, собственно говоря, подсудимый пока карты раздавал и кричал там «сатрап», «кровопийца», да, а потом крикнул «инквизитор». Тот задержал плеть, обиделся, говорит: а инквизитор-то за что? Говорит: это обидно. Говорит: а кровопийца можно? Можно, так многие говорят. Вот, собственно говоря, где-то вокруг этой истории вчера и крутились высказывания Трампа, введение санкций, выступление министра. На первый взгляд, все выглядит максимально непонятно. Тут впору вспомнить, как Остап Ибрагимович Бендер писал письмо Александру Корейко, да, в котором было написано: «Грузите апельсины бочками, братья Карамазовы». Чем больше непонятного, тем лучше. Тогда контрагент начинает нервничать и дергаться. Осталось только выяснить, кто в этой истории контрагент. И судя по тем действиям и тем санкциям, которые вводит Дональд Фредович, контрагентом является не Путин. И здесь я хотел бы более детально углубиться в сам вопрос вообще санкций, которые введены, и потом перейти к стратегической линии, да, в которой находятся взаимоотношения США и Российской Федерации. Давайте прямо, значит, санкции введены против двух компаний, крупнейших российских компаний, которые занимаются добычей и торговлей углеводородами, да, в основном нефтью. Это «Лукойл» и это «Роснефть». Если мы посмотрим, да, например, на корпорацию «Лукойл», огромнейшая корпорация, но это частная компания. Принадлежит она 28%, да, акций, то есть, и, собственно говоря, управление принадлежит Вагиту Аликперову. То есть, это миллиардер, это очень влиятельный человек, но, тем не менее, это частное лицо. 50% корпорации «Лукойл», акций корпорации «Лукойл» принадлежит иностранным инвесторам. Это, кстати, насчет того, как Запад вводил санкции против Российской Федерации с 2022 года. Ведь были сокрушительные санкции, самые страшные санкции, которые должны были нанести непоправимые, да, необратимые удары. Ну и, собственно говоря, когда мы смотрим на долю владения акций корпорации «Лукойл», мы понимаем, что государственных акций там всего лишь 7,6%. Это очень маленькая доля государства в такой важной корпорации, да, там, для той же Российской Федерации. С Роснефтью немного другая история. В Роснефти 80% принадлежит госкорпорации, вот, а 20%, и здесь просто красота среди бегущих, принадлежит корпорации British Petroleum. То есть, ну, как бы, очень таким
Именно тем, которые борются с Россией и вот хотят, чтобы вот санкции были необратимы. Вот British Petroleum, да. А я напомню, что British Petroleum находится под управлением, и акционерами British Petroleum являются Morgan Stanley, Vanguard и BlackRock. Это открытая информация, любой зритель может зайти в Google и посмотреть владельцев этого акционерного сообщества. Что произошло, когда Трамп ввел санкции? Произошли две вещи на мировом рынке углеводородов. Во-первых, скачок роста цен, потому что появилась неопределенность. Будут поставки, не будут поставки российской нефти, может будут перебои. То есть цены скакнули вверх. Соответственно, поставщики начинают зарабатывать. И параллельно с этим на российской бирже упали акции этих двух компаний. Когда падают акции двух компаний, особенно в данной ситуации, я не хочу наперед забегать и там прогнозировать, кто их будет потом скупать, время покажет. Но я хочу напомнить ситуацию, которая была, если я не ошибаюсь, это был 2019 год, вот буквально недавно, когда значит, дело Скрипалей в Британии раскручивалось, шумиха большая. Я могу с годом ошибиться, плюс-минус, говорю, 19-й, потому что было буквально недавно. Вот, значит, дело Скрипалей раскручивалось, говорят, там отравили бывших российских разведчиков, тема с новичком, кто-то на шпиль ездил посмотреть. В этой всей ситуации мне только кота жалко, люблю котов, да, это моя слабость такая, вот, и с котом там произошло непоправимое. Вот. А Скрипали остались живы, но, условно говоря, к чему это все говорю? Не к котам, вот, а к тому, что с Скрипалями все в порядке. Ребята, которые на шпиль ездили смотреть, с ними тоже все хорошо. Нехорошо только с Русалом случилось, потому что Дерипасха тогда, который контролировал этот пакет акций, контрольный пакет акций имел, попал под санкции британские, вот, и вынужден был продавать акции, и они были проданы, так сказать, как в фильме, опять что меня по советской классике несет, «Берегись автомобиля», это горяча нога того, кого надо нога. Вот такая похожая история сейчас происходит вокруг санкций против корпораций с углеводородами. Но если мы отойдем, это я в частности, да, как бы решил войти, чтобы разъяснить, кто где чем владеет. Если мы отойдем поднимемся на более высокий уровень, мы понимаем, что в геополитике, да, в международных отношениях двух геополитических гигантов, как бы кто к одной или к другой стороне не относился, не бывает так, что вот мы движемся в какой-то стратегии, мы о чем-то договариваемся, а потом бац и все. Встречи отменяются, крики, оры, все летит в тартарары, вводятся санкции и отношения рушатся. Подобное возможно только в двух случаях. Первый случай, если люди, которые договариваются, находятся в неадекватном состоянии, а я вам скажу, что в неадекватном состоянии людей к такой должности никто не допустит. Да, можно парировать, что предыдущий, собственно говоря, был там в меру возраста, да, это как бы человек, которым управляли. В данном случае мы видим полную адекватность Дональда Трампа, да, и понимание, что он делает. Стратегия поведения – это другой вопрос. Эмоциональный подход – третий вопрос. Но эту тему мы отбрасываем. И тут мы смотрим, при каких обстоятельствах подобное возможно. Если необходимо создать ширму, создать видимость большого конфликта, большого всплеска эмоций, большого непонимания для того, чтобы что-то скрыть. Так вот, что-то скрыть – это та генеральная линия, которая была обсуждена и выработана в Анкоридже, на которую все согласились. И в данном случае Дональд Трамп, я не знаю, какой там был разговор, да, я не из тех политконсультантов и экспертов, которые обладают тайными переговорами Путина и Трампа, но я могу предположить, что в разговоре была упомянута стратегия поведения, то есть по Украине. Американцам гораздо выгоднее сейчас настроить взаимоотношения с Россией в преддверии будущих конфликтов в Азиатско-Тихоокеанском регионе. Для этого нужно как-то аккуратно, красиво выходить. А Россия, я уверен, что американцы сказали, если вы решили
закрывать этот вопрос теми методами, которыми вы можете, закрывайте. Но мы должны действовать следующим образом. Вот у нас есть определенная санкционная политика, потому что иначе тогда мы будем причастны к одной из сторон. А мы же хотим быть над схваткой. Вот, собственно говоря, вот это вот над схваткой. Но почему я вначале вспоминал, что кровопийца можно, да, а инквизитор нельзя? По той причине, что санкции по Лукойлу Аликперова можно, а вот бить по России дальнобойными ракетами, да, даже не американского производства, а, к примеру, там, британского либо немецкого производства нельзя. И Трамп об этом сказал. Я такого согласия не давал. И это тоже очень важные моменты, потому что когда все рушится, рвутся связи, тогда, если все летит, так уже летит конкретно. Здесь нет. Здесь получается кровопийца, сатрап можно, а инквизитор нельзя. Тут очень важный момент ввиду всего происходящего, ведь санкции – это такая штука, которая работает, пока ее не ввели. Когда ее ввели, это уже новые обстоятельства. Понятно, что со стороны Киева, Зеленского, у него очень приподнятое настроение, говорит, дай бог, чтобы они сработали, он там с Коштой обнимается, ходит, улыбается, говорит, никаких территориальных уступок, говорит о том, что никаких, собственно, ну, вот этих моментов, ну, Ермак вышел, говорит, все по линии боевого соприкосновения, а не с нуля. Никто не хочет победы России, даже Китай. Ну, в общем, такие классные такие тезисы, мощные запускает Ермак. И вот тут очень важен, ну, скажем, контекст. Вот вы очень как бы вдумчиво и достаточно подробно расписали вот эту всю историю с корпорациями. Уже прогнозируют сокращение там, нефти, поставок нефти в Индию. Да, уже мы видим, что это как бы зашли немножко с другой стороны. Те же американцы в контексте энергообеспечения Европы. Это понятно. Европа потеряет, не потеряет, но она тоже вводит запрет на СПГ, бьет по крипторасчетам в 19-м пакете и, ну, как бы, да, как бы отпочковываются. Очень интересно себя ведет Китай. Никак себя не ведет, потому что там две большие, скажем, вообще два больших вопроса. Это отношения с Россией и редкоземы. Редкоземы даже важнее, чем отношения с Россией. И понятно, что эти все, ну, скажем так, акты, да, санкционной политики от Трампа, они в преддверии визита в Корею Трампа и встречи с Си Цзиньпином, где у Трампа есть стратегия на следующий год, в общем, двухсторонний саммит провести. Китай берет такую паузу молчаливую, в общем, особенно не отсвечивает по этому вопросу, говорит, у нас есть своя политика, вот, пожалуйста. И вот эти санкции, они, вот кажется, абсолютно не о фронте. То есть предмет, пока не остановите, ну, войну на линии боевого соприкосновения, тогда и санкции. А о фронте там фактически ничего. И вот тут возникает важный вопрос. Зеленский понимает дальнейший путь, дальнейшее развитие. У Кошты он вроде как выцеганил плюс 2 года финансирования, опять-таки за счет российских активов, других денег для этого нет, финансирование войны в Украине. Вот эти все самолеты, которые он подписал, которые начнут через 3 года, да, поставлять шведы, но рассчитывает Украина уже в следующем году. Другие определенные победы Зеленского на европейской, скажем, европейском театре политических действий, они абсолютно не сочетаются с победами на театре военных, ну, в военном театре боевых действий, на линии боевого соприкосновения. Насколько многое сейчас зависит от фронта, как вы думаете? Для Украины сейчас от фронта зависит все. То есть мы видим, что ставка сделана, и эта ставка не в пользу мира. Мы с вами об этом говорили еще там, с первых наших разговоров, о том, что ставка на мир невыгодна определенным бизнес-кланам такого глобалистского характера, да, и невыгодна самому Зеленскому и невыгодно той касте, которая сформировалась вокруг Владимира Александровича. По многим объективным причинам, не вижу смысла их повторять, неоднократно об этом говорили. Но мы сейчас видим ситуацию, при которой Зеленский добивается то, чего он хотел.
То есть это продолжение боевых действий, то есть это никакие не уступки, как многие предполагали, что его будут склонять, да, к уступкам России, что он вынужден будет на это пойти, и вот-вот уже будет мир. Я сразу говорил, что этого не будет, и Трампу, в принципе, индифферентно, будет мир или будет продолжение войны. Главное, чтобы это не влияло на бизнес, торговые и политические и военные коммуникации с той же Российской Федерацией и с другими странами. То есть его устраивают оба варианта. Для него оба варианта являются выигрышными. При этом для Российской Федерации это тоже подходит. То есть развязывает определенно руки в некоторых аспектах, которые раньше были связаны. Для Зеленского это дает еще 2 года власти в Украине, тотальной, повсеместной власти, которая с каждым днем укрепляется. То есть, если мы думаем о том, что будут проведены выборы в Украине и при этом пошатнется стул Владимира Александровича, если он будет при власти сейчас, вот, и та вертикаль силовых структур, которая заточена и ориентируется на него, там, ну, за исключением отдельных персон, с которыми можно либо договориться, либо заменить их, да, то о каких-то выборах, которые могут сместить Зеленского, речи не идет. И не только Зеленского, и того парламента, который есть сейчас. Даже если выборы проведут гипотетически, то тут работает та схема, при которой никакие ни политтехнологии, ни агитация, ни волеизъявление народа не влияет на процесс. Важно не как голосуют, а как посчитают. Вот именно эта формула сейчас будет очень актуальна, если начнутся какие-то электоральные процессы в стране. Это один момент. Второй момент геополитического характера Китай. То, о чем заявляет Трамп, он же, вот вы упомянули, плюс он еще заявил о том, что необходимо, значит, Китаю отказаться от покупки нефти в России. Да? Но звучало это максимально смешно, с учетом того, что в геостратегии США, да, в доктрине Китай записан главным противником, экзистенциальным противником и врагом номер один. То есть не номер один Россия, а номер один Китай. И Трамп, получается, как бы у Штатов есть 2 главных противника. Да? Ну, мы не берем там в экономическом смысле Европу, она не противник, она была конкурентом, но перестала ним быть, потому что Урсула фон дер Ляйен просто молодец. Я думаю, что в Штатах ей должны дать не только паспорт, но еще и большую грамоту и медаль, вот какой-то орден. Вот это мы отставим в сторону. А вот Россия и Китай. 2 геополитические державы, которые влияют на наличие такой привилегии, как гегемония, да, у Соединенных Штатов Америки, которые отнимают эту гегемонию. И получается, Трамп просит одну из этих стран, одного своего врага, ввести санкции, ну, либо там присоединиться к ограничительным мерам против другого своего врага. А эти 2 страны между собой не враждуют. И Китай публично. Для Китая это вообще не свойственно. То есть, китайская политика, она отличается от американской, европейской, даже российской. Она очень такая, не то что сбалансирована в публичном пространстве, она какая-то конфуцианская. То есть, они стараются быть равноудаленными от всех процессов, которые в будущем они мыслят. Это империя, можно так сказать, причем с многотысячной историей, да, с падениями, с ростом, но они мыслят другими категориями. Не то, что поколениями, да, а несколькими поколений. Я не понимаю, что зачем делать резкие движения, если... Пускай сейчас эти страны разбираются, мы там будем аккуратно наблюдать. Но даже при этом, даже при конфуцианской модели дипломатии, если ее так можно назвать, Китай делает заявление, что мы не позволим России проиграть Западу, потому что если Россия проиграет Западу, то Запад займется нами. То есть это было публично сказано. А если китайцы об этом говорят публично, это значит, что они выбрали линию поведения, они выбрали стратегию. Выгодно ли для Китая, например,
какие-то санкции против Российской Федерации в экономическом смысле, да? Я думаю, да, почему нет? Потому что они тогда могут диктовать чуть больше условий, да? Дальше они могут, ну, мы здесь не можем купить, мы должны там купить через других партнеров-контрагентов. Ударит ли это по поставкам энергоресурсов с России на международный рынок? Я думаю, нет. Найдут обходные пути. Россия с 2014 года получила в свою сторону больше 29 тысяч ограничительных мер. Только вдумайтесь, 29 тысяч. И как-то страна это пропетливает. Міжкраплину, как говорил покойный Кравчук, да, в міжкрапельок проходить. Вот. Да, это наносит удар и по экономике, если бы не было санкций, была бы картина немного другая, но тем не менее страны привыкли адаптироваться. Более того, то, что происходит в России, и те адаптационные меры, которые воплощаются в России, они берутся на вооружение глобальным югом, странами БРИКС, странами ШОС. То есть эти страны видят, ага, значит, Запад может действовать так. Смотрим, какие меры принимает Россия. Действенные, недейственные. Берем себе лучше. То есть мы сейчас видим фактически экономическое моделирование для многих государств. А мир делится на две части. И с этим не то, что, не только на две части, да, но условно. Мы берем старый мир и возникновение нового мира, то есть многополярного, да, с несколькими центрами притяжения. Там ближневосточные страны Персидского залива, Россия, Китай, Индия, Бразилия развивается. И в общем мы видим, что эти страны пытаются дистанцироваться от той навязанной политики, например, старого мира, которая раньше действовала, которая раньше была универсалистской, универсальной, на которую все брали курс и говорили, что альтернативы нет. Альтернатива – это страны третьего мира. Увы, или к счастью, сейчас получается, что странами третьего мира становятся ведущие страны первого мира. И я сейчас не про США. США остается страной первого мира. Я сейчас говорю про европейские экономики. Поэтому, когда мы смотрим на то, что происходит между Трампом, Китаем, Россией, мы понимаем, что это большая геополитика. После России Китай. Для Китая действительно невыгодно позволить, чтобы для России нанесли какие-то непоправимые экономические либо политические удары. Да, торгуются, да, спорят, да, будут пользоваться возможностью. Потому что если кто-то считает, что в мире что-то бывает безвозмездно, особенно в большой политике, увы, да, есть категория людей, которые считают, что вот если Америка союзник Украины, то це назавжди, да, то есть они просто должны давать деньги, томагавки, актамсы разрешать, санкции, еще чего-то, просто все дайте. И это просто, это не обсуждается, это априори. Такие же люди есть, которые говорят, если Россия с Китаем союзники, то это значит навсегда. Никогда Китай там не позволит себе чего-то лишнего, либо Россия чего-то лишнего в отношении Китая позволит. Позволят. Нет такого вечного союзничества. Есть вечные интересы. И вот они точечно, где-то глобально, где-то локально, они постоянно используются. Поэтому будем за этой ситуацией наблюдать. Но те, которые обрадовались, и что вот наконец-то Трамп включился в процесс. Нет, ребята, Трамп выключился из процесса. Этими действиями он, наоборот, показал, ребят, вот вам санкции, я точно не с ними. Вот я вообще не с ними. Вот я с Путиным даже встречу отменил. Вы понимаете, как я поступил, да? Там странно как-то. Вроде как все поотменял Трамп, а Рубио говорит, да не, готовимся. Российская страна, нет, все готовится, все там контакты. Смотрите, тут же как? Вот если посмотреть на эту ситуацию, там Россия учения проводит, да, ядерные. Ярсы, Синева, это ведь учение не для Украины, не под Украину, это как бы демонстрация миру о том, что, смотрите, все нормально, все работает, есть там какие-то новые вооружения. И сейчас вообще эта тема, она предстала. Трамп говорит о каком-то чудо-оружии, Путин говорит о том, что у нас есть какие-то системы нового вооружения. Медведев реагирует на санкции и, понятно, в своем специфическом стиле действительно говорит, США противник, иллюзии вон, Трамп наш, это уже как бы не мем. Но, с другой стороны, он анонсирует достаточно тяжелые дни для Украины в том плане, что теперь, мол, эти санкции, и тут тоже нужно подумать, и проанализировать ситуацию.
а не, ну, там, бросаться в какую-то пропаганду. Это вот исключительно холодной головой нужно расценивать. Потому что, да, это Медведев, да, он любит эпатаж, да, понятно. Но он говорит, что теперь любые там условно, как он говорит, бандеровские схроны, ну, понятно, да, то есть все как бы точки можно поражать, это развязывает руки России. По применении того же Орешника, который со вчерашнего дня в Капустином Яру, ну, наверное, готовится, потому что там закрыли воздушное пространство над этим полигоном. Применение там других средств, сил и средств. Опять-таки, изменение характера войны. Теперь, ну, как бы, теперь все смотрят на Россию, что она будет, ну, как она будет себя вести. По сути, у России два варианта. Первый вариант сказать: ага, хорошо, давайте прекращать по линии боевого соприкосновения, мы все равно победили, Азовское внутреннее море России, ну и так далее, и так далее, и так далее. Второй вариант, это, ну, как в принципе многие предсказывали, это стиснув зубы, сказать: окей, хорошо, и, в общем-то, воевать уже по-другому или так же, но максимально долго, без оглядки, да, на какие-то там договоренности, какие-то другие вещи. Это вот так видится сейчас публично. Понятно, что у этих двух вариантов есть очень много подвариантов с определенными условностями, но, а вот, а здесь, оглядка туда, сюда, но как бы мы понимаем две стратегические линии. Какую выберет Путин и чего ждать Украине? Действительно, если, ну, вот мы там по санкциям прошлись, да, тут как бы история плюс-минус понятна, будем смотреть, какие иностранные акции будут выставлены на продажу и кто эти акции купит. Тут просто нужно наблюдать и, собственно говоря, из этого потом делать выводы, по кому больше всего был нанесен удар. То, что говорит Дмитрий Медведев, действительно, Дмитрий Медведев, он может себе позволить, да, вот такую риторику, которую не может себе позволить Путин. Вот. Если бы Путин такое сказал, то, наверное, весь мир бы уже ухватился за голову и думал, что будет дальше. Вот. Но об этом говорит Дмитрий Медведев, и это звучит, ну, это прям вписывается в тот сценарий, да, который вчера начал воплощать Дональд Трамп. Вписывается очень красиво. Все. Русские под санкции, они не хотят мира, с Путиным встречи не будет. Медведев говорит: ага, значит, Трамп, все, я знал, что ты такой, мы с тобой ругались публично, и это еще раз подтверждает, да, ну они же там в Твиттере или в Иксе, да, перепалка у них была, это еще раз подтверждает, что я был прав, американцы никакие не друзья, это все зрада, ну и в общем как бы все в одной конве движется. То есть не выходит за рамки того, что надо, не выходит за рамки этого сатрапа, да, и инквизитора. Все красиво выглядит. Вот, один момент. Второй момент, то, что обрадовались отдельные личности, в том числе Зеленский, да, что вот наконец-то, вы очень правильно подметили, это очень тревожный звонок. Очень тревожный. И то, что озвучил Медведев в данном конкретном случае, мне кажется, что весь этот сыр-бор, возможно, был именно ради этого. Чтобы изменить поведение на поле боя. Чтобы ничего не сковывало, никакие обязы, никакие договоренности, да, не сковывали действия России на территории Украины. Потому что, ну как-никак, Трамп там пытался 8-ю или 9-ю войну закончить, да, или 25-ю. Вот. Нужно было как-то Дональду Фредовичу подыграть, как-то помочь. Ну, человек уважаемый, по-другому нельзя. Вот, в общем, улыбались, встречались, Анкоридж, все красиво, все уже заговорили о мире, и тут такое происходит. И получается окей. Трампу-то от этого ни холодно, ни жарко. Для России, как я говорил, так же, как и для Америки, оба варианта хороши. Зеленский в плюсе, потому что война продолжается, потоки контролируются, деньги, и все хорошо. Единственный, кто в минусе, находится украинский народ. Потому что расчехление подобных систем, нанесение в большом количестве ударов по энергоинфраструктуре, мы уже видим этот эффект. Мы видим, что в стране во всех областях в отключении с 7 до 11, да, ну там в зависимости, какое время, какой области города выпадает. В Киеве та же история, многие районы там вчера сидели вечерами до ночи без света. И это большая проблема, которую ощущает обычный человек. Политики же эту проблему пока еще не ощущают. Для России
останавливаться, как сказал Зеленский, они там должны перемирие здесь и сейчас по линии разграничения. А в чем для них смысл? Игра-то здесь идет на истощение. Здесь не на скорость, если мы видим, что война не на скорость идет, да? Потому что если на скорость, ну даже Великая Отечественная была не на скорость, но тем не менее там как бы более масштабные бои, более масштабные действия, плацдарм был шире гораздо, да, там то одна армия, то другая, двигались в разные направления. Здесь немного другая история. Это совсем другая форма войны. Да? Это, во-первых, война 21 века. Война другими средствами. Это, как бы там не заявлял генерал Залужный, да, позиционная война. Ну, в некоторых, может быть, отдельных участках фронта позиционная война. Но это война робототехники, как бы, и это уже стало понятно. Это война авиаударов, то есть ракетных, там, дроновых ударов. Это не война пехоты, хотя пехота здесь тоже важна. И то, что происходит, например, с привлечением людей на службу, да, хотя это привлечение, это, я не знаю, походу не ту формулировку, да, избрал, например, в Украине, вот, то мы видим, что как бы с пехотой большие проблемы. И при этих раскладах, как бы там, сколько бы денег не дали Зеленскому, сколько бы оружия не поставили, я уверен, Европа даст, поставит. То есть эти 2 года еще война будет длиться. Потому что, уже неоднократно озвучено, я так понимаю, это не какая-то сакральная дата. Это время математически рассчитано для того, чтобы военно-промышленный комплекс, концерны смогли отбить те деньги, которые они себе запланировали, мысленно уже потратили, заработали и потратили. Зеленский выполнил свои задачи, политически дотянуть до 27 года. 27 год это как-никак Азиатско-Тихоокеанский регион, это прогнозы не мои, это прогнозы тех же американских экспертов, аналитиков, да, европейских, которые звучали еще в 2021 году. То есть старая история, на самом деле, прогнозировали до 2021 года. Ну, до то есть, 27 смотрите, года. ну тут же можно набрасывать еще вариантов. Чтобы больше украинцев освободили место для мигрантов, для которых Украина Об этом говорят, да. будет страна возможностей, чтобы условно, да, декоммунизировать Украину, об этом говорят с другой стороны, имеется в виду уничтожить советские или остатки советских систем, промышленности и так далее, то есть максимально, да, ну, как бы отойти от этого и перейти на европейские нормы, программы, имеется в виду, потому что, ну, трансформатор уничтоженный, ты его нигде не купишь. Ну, там в Казахстане можно купить, но сегодня в Казахстане дрон упал с украинскими надписями. И все так посмотрели, думают, елки-палки, дрон, украинские надписи, Казахстан. Понятно, что Казахстан большая страна, где-то в поле приземлился, но нашли. То есть это уже превращается в такую большую угрозу. Александр, но тут политически очень важен такой определенный аспект. Тяжелейший обстрел был позапрошлой ночью. Прошлой ночью тоже прилетало. Понятно, что там опять детский сад. Один детский сад, второй в Харькове. Картинка. Вот это все. Зеленского нет в стране. Если условно будет новый тип войны, вы же видите, что, ну давайте так, не уничтожается высшее военно-политическое руководство. Не идут удары по там, объектам, так называемым центрам принятия решений. То есть все как бы плюс-минус какие-то еще нормы соблюдены. Да? То получается, что условно Зеленский, а это все замечали, куда бы он ни приезжал, на фронт сразу тишина на определенный период. Потом он уехал. То сейчас уже будет по-другому разворачиваться эта война. И условно теперь, ну, мы просто как бы Зеленский на мушке, он типа лидер. Но там же кроме Зеленского, если так вдуматься, есть куча генералов, куча чиновников, куча там всяких разных людей, которые, если воевать, так воевать, то они тоже будут под прицелом. И война все более станет разрушительной для гражданского сектора, для политиков, для граждан, обычных граждан. И вот это вызывает беспокойство. Ведь по большому-то счету у Орешника условно две цели. Первая – это какая-то масштабная цель, какое-то масштабное производство. Этого нет в Украине, потому что все очень локализовано на каких-то минимумах.
Или это, например, очень крутая, жирная, условно-политическая цель. Ну вот, например, там раз и снесли правительственный квартал. Это как политическая цель. Причем там, не знаю, погибли, не погибли руководители государства, это уже там, это можем фантазировать, строить какие-то там стратегии. Вы же помните, в начале войны в Политико расписали, что если вдруг не станет Зеленского, то создадут военный кабинет, Ермак, там Стефанчук, и вот это будут править, да? Зеленский демонстрирует, что он хотел бы остановить войну по линии боевого соприкосновения, и это как бы будет победа Украины. То есть сейчас вот такой нарратив. Но по факту это же ложь. То есть остановка войны по линии боевого соприкосновения, той, которая сейчас есть, это поражение Украины. То, что сейчас закручивается с этими ударами дальнобоем и вот этими вещами, это тоже, ну, как бы не на руку Украине. То есть, если в сухом остатке, непредвзято, положение дел вообще не для Украины, нет улучшений каких-то и перспектив этих улучшений. Но, тем не менее, по этому пути дальше идут. Получается, что есть где-то какой-то новый рубеж. Ну, условно, давайте прогнем Россию на прекращение огня. Это выгодно. Подготовиться к следующему такту, к следующей серии, к следующим итерациям, да? Хорошо, но если не получается, то где-то же следующая точка. А мы помним, и уже никто не отрицает, что следующая, она как бы обычно хуже, чем предыдущая. Можно вот стратегически линию выводя, чтобы вы спрогнозировали определенную следующую точку. Ну вот условно, как пример, может другой какой-то есть политический пример. Там Россия через какое-то время там овладевает Донецкой областью. Всей. Ну вот все. Это точка? Или что-то, или тут что-то другое? Больше похоже на запятую, чем на точку. Я, честно говоря, да, вот для зрителей, чтобы не было там какой-то пропаганды, чего-либо, да, и пусть сами дадут себе ответ. Что случится с Украиной, если, например, там Зеленский бы согласился на Стамбул-2? Ну, Стамбул-1 уже все, пройденная история. Там можно, если говорить про Стамбул-1, можно вспоминать и Минские соглашения тогда, да? Речь идет о Стамбуле-2. Если бы он согласился, это значит, что он бы де-факто отказался от 4 областей, ну, еще Крым, да, то есть 5 областей: Херсонская, Запорожская, Донецкая, Луганская область. То есть был бы де-факто отказ. Де юра никто не требовал, кстати, тоже такой, да, момент. То есть ты можешь себе сохранить свою позицию, вот, условно говоря, ты де-факто от этого отказываешься. И отказываешься де-факто от притязания на эти территории. То есть потеряно и потеряно, да, как бы ты не говоришь, что вот мы вернем там и военным путем будешь стремиться к реваншу, к возвращению. То есть об этом шла речь. Как это было воспринято в Киеве во властных кабинетах? Ну, это все, это проиграли, эта война проиграна, мы что, что-то мы должны там русским что-то уступать, даже то, что они их под контроль не взяли, им нужно уступить. Тогда второй раунд второго раунда, да, был следующий. Было сказано: ребят, если вы сейчас не согласитесь, значит, тогда придется еще буфер создавать. А тогда вспомните вот эти вот курские, да, операции, которые Зеленский гениальные проводил. Потом, значит, заговорили о буферной зоне. Буферную зону потом очерчивали вдоль линии соприкосновения. Линия соприкосновения очень и очень большая, то есть это несколько областей. Ну и, собственно говоря, там и Сумская область, и Харьковская, я так понимаю, Днепропетровская. Можно по Днепру вниз идти. То есть, как бы, вот, когда говорим о буферной зоне. Буферную зону предполагали с точки зрения зона, которая не контролирует там ни Россия, ни Украина. Это какая-то серая нейтральная зона. Как-то так прогнозировали. Потому что конкретных формулировок у российской стороны не было. Вот что такое там буферная зона? Зона безопасности. Это звучало так. Вот нужна эта зона безопасности. Тему замяли, закрыли, меморандумами обменялись, полчаса пообщали, все, Стамбул не существует. Дальше Уитков, дальше Путин, дальше Анкоридж, да, и прочее. Все на этом остановилось. То есть любые какие-то переговоры. Тут Зеленский говорит, что мы ничего им не отдадим, ничего дарить русским не собираемся. И вообще, с чего они взяли,
что мы будем им что-то отдавать, тем более Донбасс. У меня вопрос к людям, которые смотрят, да, и я думаю, что каждый, не кривя душой, может себе ответить на этот вопрос. Ни к чему не призываю, просто говорю подумать. Для Зеленского, если бы, ну, для Зеленского не как для политика, да, вот давайте представим, что Зеленский государственный деятель, он там не думает ни о рейтингах, Давайте он представим, да. за страну, за Украину. Вот просто вот представим, да, смоделируем ситуацию. Для него, если он потеряет там Славянск, Краматорск, Дружковку, еще несколько городов Донецкой области, но при этом, да, прекратит боевые действия по всей стране и при этом там прекратятся обстрелы, разрушение энергоинфраструктуры, прекратится гибели людей, то есть не нужно будет проводить всю эту мобилизацию и прочее. Ну, наверное, это более выгодно, чем углублять войну, зная, что у тебя нет ресурсов и потенциала личного, что ты зависим от чужого, которое чужое в любой момент по щелчку пальца больших дядей может просто закончиться и прекратиться. Если бы он был государственный деятель, он, наверное, бы по-другому воспринимал эти вещи, и переговоры бы продолжались. Так он бизнесмен и политик, да, кто бы там ни рассказывал, сейчас мне насыпят в комментарии о том, что вот Лазарев считает, а он не политик, он там комик. Ребят, он сейчас политик, да, и легитимный, нелегитимный уже 10-й вопрос. То, что с ним встречаются, все просто плевать хотели на мнение украинского народа. Его легитимизируют во властных кабинетах на Западе, да и на Востоке, собственно говоря, тоже. Да, можете называть его не президентом, там, кем угодно, но тем не менее. Вот. В данном случае Зеленский мыслит другими категориями. Ему совершенно не важно, что будет дальше с Украиной. Он прекрасно понимает, что при такой интенсивности продвижения, при наличии запасов, при производстве, при наличии оружия, при усугублении и масштабировании боевых действий, при потере ключевых городов и направлений, да, вот, а сейчас речь идет там о Покровске, да, ведь там уже и пути отступления отрезаны и прочее, сохранить, например, эту область будет очень и очень сложно. Я специально не говорю, да, другие категории очень и очень сложно. Но если он на это не соглашается, то тогда тема работает уже не только на эту область, работает и дальше. Выгодно это украинскому народу? Конечно, нет. То же самое с инфраструктурой, которую кто-то должен потом отстраивать. То, что Ермак там Зеленским рассказывают публично, что это будет Россия репарации платить, это смешно звучит. Это для приезжих. То есть, это, ну, чтобы платить репарации, вы должны победить. Да? А на данном этапе и вообще, да, как бы, собственно говоря, есть такая возможность? Пусть сами себе ответят на этот вопрос. Понимают ли они это? Понимают. Поэтому с точки зрения украинского народа, Зеленский и его окружение в 2021 году должны были сделать все, чтобы не допустить то, что началось 24 февраля 2022 года. И такие возможности, я вас уверяю, были, то есть коммуницировать, решать на дипломатическом уровне вопрос. Но ситуация допущена, и уже как бы задним числом не подумаешь, что давайте просто подумаем, чтобы не допустить потери еще больших территорий. Да? А как мы видим, как идут боевые действия, про какой-то контрнаступ, да, о котором там в 23 году говорили, сейчас, наверное, сложно будет сказать. Но тут сложно вообще дать оценку. Вот, что мы вкладываем в слово «потери» территорий. Ну, потери – это под контролем противника. Ну, и начинают вот это крутить 1%, то, что Зеленский говорит. Смотрите, они 1% путем войны захватили и потеряли 1 300 000. Это вчера говорил в Швеции. 1 300 000. И ты так сидишь и думаешь, ё-моё, 1 300 000. За 1%. За 1%. Но тут же, когда Зеленский озвучивает вот эти цифры, включается же наука, логика и военная наука, которая там четко дифференцирует потери наступающей и обороняющейся стороны. И тогда украинские потери не 42 000 или 45 000. И тогда ты немножко начинаешь трезвее смотреть на ситуацию, и ты понимаешь, что плюс 2 года войны, какие могут быть эти потери. Но нам говорят абсолютно иначе. Да? Нам говорят, ничего страшного. Вот я в завершении хотел, чтобы вы прокомментировали две, вот как раз таки о людях, да? Две таких сентенции.
Первый один там бригадный какой-то командир высказался на украинском телевидении, на «Эспрессо», да, говорит, значит, Путин боится, вот если станет, например, завтра очередь у военкоматов 500 тысяч человек, через неделю война закончится. Потому что единственное, чем они русские, украинцев, нас, украинцев, ну, скажем так, могут перебить, это количеством людей на фронте. И ты такой думаешь, о, вот это да, быстренько побежали в очереди военкоматы, Путин увидел, испугался и войну закончил. А второй момент, что тоже очень важный. Есть такой экс-премьер Польши Миллер, и он выдает, цитирую, «Я считаю, у нас есть одно оружие, которое мы можем подарить украинцам. Молодые украинцы призывного возраста. Потому что это что-то странное, что так много миллионов молодых людей уехали из Украины и не хотят бороться за свою страну. Часто это люди, которые не столько незаконно уехали, сколько просто не вернулись. Но в любом случае они не на Украине и не на фронте. Я удивлен, что украинские силы предпочитают охотиться на украинских граждан на улицах Украины, пускай приезжают сюда, пускай вытаскивают этих своих детенышей». К чему мы идем, Александр? Судя по высказываниям, он не Миллер, он Мюллер. Вот, как он относится к украинцам и то, что он говорит. Ну, это откровенная ксенофобия, ненависть к украинским людям, да, и нарушение базовых прав человека. Ты на каком основании можешь их куда выдать? Ты можешь выдворить со своей страны, если он там незаконно находится, этот человек. Но в Украину его вернуть, тем более в войну, а тем более люди, которые получили убежище, ты не имеешь никакого, не просто морального, а юридического права. Я о морали там не говорю. После таких высказываний это чуждая вещь у этого человека. Вот. А вот что касается боязни, да, вот если 500 тысяч станет у военкоматов, ну, я, наверное, тогда не знаю, что, ну, все испугаются, весь мир, наверное, испугается, если 500 тысяч добровольно украинцев станет у военкомата. Он себе как это представляет? У каких военкоматов станут, в какой стране, где он видит 500 тысяч человек? Ну, ладно, даже гипотетически можно представить, да, воспаленные фантазии отдельно взятого человека, что 500 тысяч человек, почему-то, забыв о том, что происходит в стране, да, стали в очередь у военкомата. Как-то их мотивировали, не знаю, чем мотивировали. Вот. Как когда-то Лубенец говорил, что если вы будете разговаривать на русском языке, то придут русские и заставят вас разговаривать на русском языке. Да? Может быть таким образом. То он же сам себе противоречит, этот человек, в своем высказывании. 500 тысяч человек, окей. Так ты же сам говоришь, что в России большое количество населения. 140 с чем-то миллионов человек, да? Какое количество мобилизационного потенциала в России? Какое количество денег и возможностей, да, если уже даже говорить именно с этой точки зрения, да, и возможности привлечь контрактников в Украины и в России. Сильно на молодежный контракт сейчас клюют. Тут много молодых батальонов формируется, там 1 000 000 гривень утримують, да, много я почему-то не вижу. Нет, точечно есть люди, конечно, точечно может кто-то, 1 из 10 может быть там, ну не то что добровольцем, но пойти от безысходности, да, и либо от потери каких-то ориентиров уже в жизни, потому что вопрос 22 года, да, тогда настроение в обществе, и вопрос 25 года это совсем другие настроения, совсем другое общество, совсем другое отношение не только к войне, но и к руководству государства. Уже никто не скажет, бо він не втік, бо він відстояв, бо він молодець. Все сейчас говорят о тех косяках, которые есть, о воровстве на армии, о том, кто втик, какие квартиры кто покупает, какие дома, где чьи дети, жены, мамы, папы, деды находятся, да? А почему мой ребенок должен идти погибать, а ребенок Владимира Александровича не создан для войны? А почему Яценюк, который, собственно говоря, приложил все усилия для того, чтобы Украина пошла неверным курсом,
Вот, сидит где там, в Вашингтоні, в Нью-Йорку і говорить, ну якщо мене український народ попросить і скаже, що Яценюк потрібен на передовій, тоді я піду на передову. Или Гордон, который рассказывал, что возьмет оружие, пойдет воевать, а потом говорит, так у меня 4 детей, и меня не могут взять. Могут, Дмитрий Ильич, взять тебя в армию, если ты пройдешь добровольцем. Хоть тебе 25 детей будет. Или как у этого, у создателя Телеграма больше 100, или Илона Маска, да? Это не важно, если ты доброволец. Но почему-то вот эти самые воинствующие люди, которые являлись там лидерами общественного мнения, политиками, чиновниками, принимали решения, они не хотят этого делать, они погибать не хотят. У них жизнь для другого, они дороже, они считают, они другие. Другая каста, другой слой общества. Так обычный украинец это все видит. Видит то, что творится в стране, видит, как эти разжиревшие рожи борзеют просто. И он что после этого станет в очередь в военкомат? Он станет в очередь на выезд со страны. Но он этого сделать не может. И я считаю, что когда говорят о каких-то рейтингах, да, говорят, что вот столько-то підтримует президент. Откройте границы, посмотрим на рейтинги. Александр Лазарев был моим собеседником сегодня. Спасибо большое за время и мысли. Спасибо. Друзья, благодарю за то, что посмотрели это видео. Спасибо всем большое, что поддерживаете в комментариях, пишите свои мысли. Берегите себя и друг друга. Похоже, входим мы в очень горячую, непредсказуемую по своей жестокости фазу этой войны. Но я так не люблю, если честно, эту фразу. Она вообще не вдохновляет. Но вот это вот ночь темна перед рассветом. Ну, а что еще сказать нам друг другу, да? Ну, что еще скажешь? Увидимся обязательно. До новых встреч.